Ты твердишь, что я безнадежная свинья, беспринципная, бесперспективная, неспортивная, примитивная, беспричинно позитивная свинья. Неопрятная и противная, сексуально слабо активная, но в году есть день один, когда должен даже свин стать достойным представителем мужчин. 8 марта, 8 марта, попробуй, падла, только праздник не устрой. 8 марта, запомни, падла, ты должен выглядеть как сказочный герой. Вот иду такой с парикмахерской, в куртке золотой, на прокат взятой, в брюках трендовых, секонд-хендовых, гладко выбритый, красивый, молодой. Никакая я больше не свинья, в принца для тебя превратился я, и для праздничного дня, и сегодня у меня вся тебе необходимая херня. Цветова хапка, щенок из плюша, открытка с надписью «Люблю тебя, Танюша», Мартини Бьянка и Рафаэла, чтобы от масштабов ты реально охренела. Таблеток пачка для укрепления низа, во рту жвачка, в ней эффект морского бриза. Трусы надеты не утром ранним, а непосредственно перед самим свиданием. 8 марта, 8 марта, попробуй, дрянь, теперь ты только рот раскрой. 8 марта, 8 марта, встречай, идет тебе твой сказочный герой. Дверь ты отперла, сразу обмерла, в шоке замерла, как сомнамбула, платье сорвала, на меня пошла и в прихожей на полу меня взяла. А потом штаны на меня надев, прошептала ты: уходи, мой лев, сейчас придет моя свинья, примитивная, и убьет она тебя, любовь моя. Примитивная свинья, неопрятная, та, с которой, к сожалению, мы семья. 8 марта, 8 марта, тебя забрал я из больницы через год. 8 марта, 8 марта, кому-то праздник, а для нас наоборот. Спасибо. С 8 марта, милые дамы.